Chevrolet Cruze – идеальная машина для тех, кто хочет выделиться на дороге, особенно если быть замеченным только из-за постоянных поломок. Говорят, что кто-то однажды доехал на Chevrolet Cruze до самой максимальной скорости. К сожалению, никто не поверил ему, так как никто его не видел. Кто сказал, что Chevrolet Cruze не умеет летать? Он летит прямиком в сервис починить все свои поломки. Если ты хочешь, чтобы жизнь была постоянно на грани, выбирай Chevrolet Cruze. Каждая поездка превратится в настоящий квест. Люди говорят, что Chevrolet Cruze бережет твои деньги на бензине, но не говорят, сколько их уйдет на постоянные ремонты. Chevrolet Cruze – надежный друг на дороге, который всегда поддержит тебя, если только ты не перегрузишь его багажник своими ожиданиями.